Чизники, телеканал Миколаїв представляє програму Стоп кадр студії Ані Тарашевська, що є університет на думку науковців і яке завдання він виконує. Ми дізнаємось в нашій сьогоднішній програмі і поцікавимось, чим повинні займатись студенти, крім навчання. Университет – это сообщество молодых людей, которые приходят в университет 17 лет и уходят где-то в среднем 22-23 года. Ребята достойно сдали сессию и достойно выступили на чемпионате Украины. Мы за счет университета отправляем на чемпионаты Украины за счет университета. Да, и на чемпионаты Европы. Дай Боже нам сделать так, как должно быть, как везде принято в мире. Зробити так, як повинна бути. Саме на це налаштовані наші сьогоднішні герої. Друзі, добро відомого вам, ветерану спорту Романа Тимченка, з якими ми сьогодні і зустрічаємось. Зустрітися з вами з глазу на глаз не виходить, Потому що у вас всегда є очень цікаві люди, яких ви представляєте. которым есть что рассказать и есть что показать. И сегодня наша попытка встретиться с вами с глазом. Очер, в очередной раз... раз провалилась, дорогие телезрители. Но я думаю, что вы не будете разочарованы. Почему? Потому что Роман Григорьевич представляет своих друзей. А эти друзья достойны вашего внимания. Роман Григорьевич, будьте добры. Представьте, пожалуйста, мы сегодня находимся в стенах Государственного Черноморского университета. Вот телезрители перед вами сидит Леонид Палоч Леонид Палыч Клименко, ректор, хорошо знакомый Николаевцам и не только Николаевцам, очень добрый хороший человек, но еще он спортсмен. Леонид Палоч я хотела бы, чтобы вас представил все-таки Роман Григорьевич. Пусть он скажет хоть слово. Роман Григорьевич, будьте вот добры. Что хочу сказать? Леонид Павлович, правильно вы сказали, очень интересный человек. И мы познакомились где-то где 15 лет 15-20 назад, да? Да, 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 да. и на, на почве проведение подминтона, кстати говоря, о котором мы несколько раз говорили, подминтон. Именно в этом университете, сегодня вы встали, работает, много было уделено, уделено, уделено внимания подминтону. Мы эту передачу сделали, три передачи по этому поводу, еще вот, да? Вот. Поэтому э, есть о чем говорить, потому что Игорь Павлович всесторонний человек, доктор наук, это очень важно. Закончил Николаевский кораблестроительный институт. Вот. Короче говоря, человек, который познал все. Который и... пощупал жизнь. Совершенно верно. Вот. И поэтому я говорю, что Игорь Павлович mm -hmm. это тот человек, с которым можно работать. И, и, и не случайно я избрал именно человека, который может рассказать. Самые элементарные вещи, что да, делается да, в университете да, сегодня, то, что их да, сделать и да, Владимир Михайлович да, сделал, то есть, да, расскажет об этом. Поэтому, что, Валерий Павлович, скажите, какие ваши планы? Расскажите, пожалуйста. Университет – это сообщество молодых людей, которые приходят в университет 17 лет и уходят где-то в среднем 22-23 года. То есть это возраст, когда люди имеют наибольшую, говорится, наилучшую физическую форму. Естественно, что и пик достижений приходится спортсменам очень часто, именно ну, в зависимости от видов спорта, на эту возрастную категорию. И с другой стороны, если студенты они очень сильно занимаются с точки зрения умственной работы, то если они не будут заниматься спортом и физической культурой, значит и мысли будут шевелиться очень медленно. Поэтому мы уделяем большое внимание развитию спорта во-первых в двух направлениях. Это спорт для всех студентов, кто бы это ни был. Обязательно. О, Павлович, обязательно. Четыре часа в неделю. Значит, ребята, проветрите свои мозги, напрягите свои мышцы, и, иначе будет эскалиоз и, и все остальное. И физическое здоровье, и потомство потом, и крепкие семьи. Оно зависит от здоровья, поэтому его надо поддерживать, его надо усиливать здоровье и так далее. Это первая категория, то есть все студенты всех специальностей должны заниматься физкультурой, физкультурой и спортивных секциях. Другая категория людей ⁇ это те, кто профессиональные спортсмены, потому что мы открыли специальность ⁇ спорт ⁇ профессиональный спорт ⁇ и там уже это студенты, у которых спорт является уже их профессией. Это уже, как говорится, профессионалы у них и нагрузка другая, и количество часов другое, и задачи другие и так далее. Поэтому у нас, вот, говорят, две категории студентов, которых надо э, привлекать к спорту и обеспечивать, естественно, им условия для полноценного занятия физкультуры, спорта во все времена года, потому что есть на улице можно побегать, как говорится, на лужайке это одно, но когда будет холодно и слякотно надо обеспечить занятия в залах, бассейнах, тогда. Леонид Павлович, мы с вами, когда встречались, вы как раз работали над тем, чтобы привлечь студентов-инвалидов в стены университета. И у вас уже создана команда даже студентов-спортсменов, которые с ограниченными возможностями, но, тем не менее, они у вас учатся, и вот я, вот я бы хотел, да, Николай, Николай Семенович, да, который работает именно, это его именно в этом направлении. Николай Семенович, вы понимаете, Николай Павлович, Леонид Павлович, он сказал, и он свое слово держит. Телезрители, обратите внимание, люди, которые держат свое слово, это очень важно, и несколько редко в наше время. Но здесь все люди, которые, если они дают слово, они его держат, поверьте. И вот Леонид Павлович обещал, что будет так. И вот, пожалуйста, Николай Семенович, я думаю, что может даже поделиться уже какими-то результатами. Да, Николай Семенович? Ну, в принципе, да. У нас, в принципе, вот в этом году будет 20 лет, как я, в принципе, приехал в город Николаев. И, в общем-то, в принципе, так получилось, что Роман Григорьевич Тимченко был тогда, держал профсоюз Украины. Вот, и, да, я был удивлен, что в таком ну, городе как бы, да, строится супербассейн. Он действительно бассейн, вот, вот это Брудодей. Я хотел бы добавить, что благодаря Мешину Виталию Дениевичу, с его подачи был построен бассейн. Я да. поехал в командировку по заданию уже Миша спокойного. Поехали туда, в Ирмалию, взяли чертежи, и вот этот бассейн начал работать. Вот, да, очень уникальный бассейн. Дело в том, что он похож на Олимпийский в Москве. Вот очень сильно похож. Но так как э, вот как раз первый директор плотников Павел Петрович, они были в Швейцарии и посмотрели улучшенный вариант. Сделали аттракционы, сделали для спортсменов с ограниченными возможностями. Вот мы, в принципе, почему мы решили раскрыть этот вид спорта, совершенно случайно, потому что у нас появились первые спортсмены. Вот это Жумела Денис, он впоследствии стал чемпионом мира на спорта международного класса, участник трех олимпиад. Далее потянулись спортсмены, инвалиды, колясочники. Это вот сейчас у нас есть такой парень Бойко Геннадий, паралимпийский чемпион далее Паламарчук Сергей и Панибратец Евгений. Вот три спортсмена Шейника, это очень тяжелое поражение. И как бы, знаете, когда ты уже включаешься в эту работу, дело в том, что у нас к нам относится очень хорошо в бассейне, мы практически не имеем никаких преград. Это Жуковская Татьяна Константиновна, она создает все условия. и далее мы пошли вторым направлением. Появились ребята с с нарушением слуха, так называемый дефолимпийский. У нас есть такой парень Натальчук Радими, он заслуженный мастер спорта Украины, парень книги Гиннеса, у него 6 чемпионов, 6 медалей золотых на чемпионате мира в Тайпе. Участник четырех дефолимпийских игр. Ему сейчас 35, он пришел 25. Вот я хочу сказать, что благодаря этому бассейну появился такой матч. И он уникален тем, что за ним идут уже молодые спортсмены. И вот когда уже появилась такая вот команда, то как раз Леонид Павлович и Владимир Михайлович, наш родной президент плавания, они говорили открыть этот вид. И как бы я вначале не решался, потому что не было спортсменов. А так как появились ребята, они закончили на Жукова, есть там интернат на Гухи, работает Смирнов, Николай Александрович, которые в принципе этих спортсменов, у него они выросли как, ну, как ученики. Далее переходят они вот в 2014 году в Державный Черноморский университет. Созданы все условия, я хочу сказать, ну такие условия, которые как бы в свое время сборная СССР мечтала. Там, условия для, именно и для извините, и Для тренировок и спорта, для учебы. Да? Да. Ребята достойно сдали, сдали сессию и достойно выступили на чемпионате Украины. В общем, у нас есть медалисты, которые претендуют на участие в чемпионате мира в Сан-Антонио в этом году. И также у нас есть паралимпийцы, которые тоже готовятся на чемпионат мира в Шотландии. Это будет в начале июля. Вот я хочу сказать, что, как бы, знаете, мы имеем два таких вот европейских уровня. Это университет и водолей. И те, кто живет в районе Корабельного района, это, ну, я считаю, ему очень сильно повезло. Потому что с такими условиями в каждой европейской стране есть вот такие условия. Есть бассейн, есть спортзалы, есть все необходимое. Ну, вот, в принципе, была мечта в открыть современную, но и уже к этому идет. Потому что у нас очень много плацов э, олимпийского направления, у которых перспектива заканчивается. Дело в том, что мастер-скульпт это еще не, не сборная Украины. Мастер спорта международного класса, это уже просматривают его как состав сборной. И вот обычно мастера спорта, они входят в современные категории. Это верховая езда, преодоление препятствий стрельба, фехтование, бег и плавание. Вот это, в принципе, очень сильное направление для армии, потому что все спортсмены, это МВД и армия, это привлекает в первую очередь спортсменов. Поэтому вторая ступень, я думаю, будет пятиборцы, да, у нас? И которые, в принципе, уже хотят учиться, вот в этом году уже у меня есть такие предложения, которые захотели бы учиться. Ну и потом паралимпийские движения, это объединение. Понимаете, у нас нету такого, что вот с нарушением слуха или с, это, с ограниченными возможностями. Они у нас находятся в одном таком, ну, в цепи, где м, никто никого не ущемляет. И вот на их примерах тут вот учатся ребята, я вам даже заметил, они здесь заезжают, все с ними великолепно относятся. Но это говорит уже о уровне университета, они Помогают поднять, нам, с спустить. Вот. Тут уже не надо никак просить. Вот, в принципе... Главное, такой. что тон, который задает руководитель учреждения. Леонид Павлович задает тон и попробуй не помочь. Да, Нет, но здесь есть общеевропейские Стандарты и, темы, Сандарт, да, здесь, и да, моральные да. ценности, которых надо просто нам идти туда. должно быть как везде. Мы не хотим как дай, дай Боже нам сделать так, как должно быть, как везде принято в мире. Вот что мы хотим. Да, вот, я хотел бы вот, пояснить, что вот сейчас планируется, там, у нас как бы есть рядом помещение для центра дневного пребывания. В принципе, уже 4 года идет вопрос этот, чтобы наши спортсмены приезжали на 7 утра. Выделен уже есть э, этот, группа тренажеров специально для инвалидов. Просто нужно помещение, чтобы туда занести и начать работу. И так как здесь есть кафедра реабилитации, вот наши ребята, они э, взаимосвязаны. Через кафедру реабилитации переходили бы в Паралимпийское плавание. Но и показали. была бы практика, понимаете, а там хорошее помещение, 180 квадратов плюс 112 для живого помещения. Спортсмены могли бы оставаться и на день, и на вечер, как, как угодно. И вот это было в замкнутый круг. Вот э, такое я видел в реке я был в Исландии, и вот наблюдал, когда инвалиды приезжают с университета, автобусы их они э, проходят первую тренировку, потом идет завтрак, комнаты для обучения и отдых. Вторая тренировка, и вечером тот же автобус их разводит. Все, вот у них участники на всех паралимпийских играх вот эти спортсмены. Я когда, просто мы там были на чемпионате Европы в 2009 году, и я увидел это и думаю, да, вот это действительно люди пошли вперед. Нам надо успеть опередить, потому что у нас вот сейчас 2016 год это Рио-де-Жанейро, наша команда в, в этом году, в том году, вернее, привезла 5 спортсменов, 5 золотых медалей, 5 серебряных и 2, 2 бронзовых. Это 5 спортсменов с Николаевым. Это уже 25% команд. И если все это сохранится, то 2016 год у нас будет очень успешный. Я надеюсь. Я хотел бы несколько слов сказать о том, что мы делали в Николаевской области для поднятия плавни. Честно говоря, в свое время, когда я вообще закончил профессионально заниматься спортом, это был далекий 67-й год, вот, я к спорту вообще не подходил. Потому что, Были дела поважнее, да? Ну, не то, что поважнее. Была э, определенная э, как-то э, неудовлетворенность некоторыми событиями, которые происходили. Но могу сказать, когда после работы в Киеве я вернулся в Николаев, это был 2001 год, я стал начальником морского торгового порта. Ко мне пришли вот Николай Семенович, Наталья Михайловна, Роман Григорьевич. Ну, и говорят, надо помогать спорту. И тут я вспомнил, что я все-таки когда-то когда был чемпионом Украины, призером Украины, мастер спорта и так далее, что действительно надо заниматься, не только э, помогать спорту, но и самому заниматься спортом. Поэтому вот, начиная с 2001 года я начал э, ну, как бы проявлять, э, не то что проявлять, просто возглавил Федерацию плавания. Но я не ограничивался только этим, а вот с подачи Романа Григорьевича я финансировал и чемпионат мира, Фобот, мира. По, по батуту. По батуту. Я, я, я 30 тысяч людей. Я финансировал 30. 30. 30. 30. это большая цифра. Я просто эти цифры помню. Я помню, я финансировал бокс, я финансировал бадминтон, я финансировал нашу баскетбольную команду БК Николаев. Зачем когда был, да? Нет. Когда Валентин. Береснев был и Борис. Президентом баскетбольного клуба. Вот. Ну и, конечно, плавание. плавание. И, конечно, я могу сказать, что в те годы ну, было, люди были не объединены, тренеры были как бы по разным разбросаны. В, да, разбросаны. Раз, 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 я раз, попытался раз, объединить всех. В принципе, это вышло. Очень, да. это вышло. И тогда впервые была собрана за многие годы действительно очень сильная сборная Николаевской области, которая впервые в истории за все годы выступления вышла в первую группу областей да. по итогам э, значит, на, на, национальных соревнований. К сожалению, не удалось удержать это, но я могу сказать одно, что благодаря Роману Григорьевичу удавалось финансировать некоторые поездки ну, собственно говоря, я находил финансирование, Роман Григорьевич находил финансирование, и нам удалось тогда создать такую, в общем-то, сильную команду. На сегодняшний день тоже, в общем-то, приходится как бы, заниматься этими проблемами, но хочу сказать, что недостаточное финансирование, потому что Роман Григорьевич в Украине уже, ну, я имею в виду, в обществе ну, Украины да. нет. А, фактически Мало кому интересно заниматься финансированием. Но хочу сказать, что благодаря все-таки областному спортивному комитету э, удается частично финансировать нашу сборную области, но основное финансирование все равно принадлежит нашему университету. Потому что Леонид Павлович, всех наших членов сборной команды в Украине, которые учатся в нашем университете, Значит, мы за счет университета отправляем на чемпионаты Украины. За счет университета? Да, и на чемпионаты Европы. Потому что Плаксюк Артур, Артур. Артур Плаксюк участвовал в Польше в чемпионате Европы и он ездил за счет Черноморского государственного университета. Поэтому мы не только рассказываем, что мы делаем с точки зрения улучшение материальной базы, да? мы все-таки еще и под... зная тяжелое финансовое положение в стране и зная, что фактически, спорт практически не финансируется государством, мы пытаемся в какой-то степени поддерживать наших спортсменов, но это относится не только к пловцам, потому что, ну я еще отвечаю в области из-за э, спорт э, ветерана и хочу сказать, что и Роман Григорьевич Первое по, наше э, соревнование, вот, э, посвященное Михаилу Баке, которые проходили, э, значит, э, финансировал поездки ветеранов. И наш ВУЗ финансирует поездки ветеранов. И оба спорткомитета, могу сказать, что четыре э, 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 игры ветеранов четыре раза проходили, они через год проходят. И могу сказать, что во второй группе областей наша область постоянно занимает первые места. Ну, в том числе ревцы у нас всегда на первом месте, пловцы на первом месте, среди ветеранов э, на первом месте. Но ну, если вы были в моем кабинете, я бы показал бы вам три кубка, которые у меня стоят, э, вот, э, где наша область награждается постоянно. То есть мы уделяем внимание не только вот нашим видам спорта, которые мы с Ленин Павловичем любят, но ну, хреблю, я плавание, например, да, но и все другие виды спорта, которые мы развиваем сегодня в нашем университете. Как среди студентов, как среди деток, так и среди ветеранов. А, Владимир Михайлович, вот скажите, пожалуйста, возникает некоторый такой парадокс. Совершенно нет, практически нет государственной поддержки спорту. И тем не менее, спорт в нашей стране благодаря э, неравнодушным людям жив, он успешно развивается, спортсмены приносят золотые медали стране, государству, которое их не финансирует. Вот что-то здесь... Вот, а ну, я всегда, вы знаете, я, я постоянно об этом говорил, и вот э, Малыша у меня давно брал интервью, я всегда говорил, что спорт в нашей стране, э, в нашей стране в, э, развивается вопреки. То есть не, его, благодаря, не благодаря, ну, не благодаря а вопреки. вопреки. А вопреки. Могу ну, сказать, что низкая заработная плата у тренеров. Да? Но у них глаза блестят, они хотят что-то сделать. Конечно, сегодня э, есть такая ситуация, когда перекупают спортсменов и в другие города, и в другие страны. Перекупают тренеров, которые выезжают и в другие города, и в другие страны. Да? Но а все равно на их место приходят новые энтузиасты, которые хотят что-то сделать в этой стране, и, в общем-то, получается. Так, и у нас. Ты словами объяснить, вы, почему. Вы, вы знаете, не я, я могу сказать одно. Вот смотрите, как происходит финансирование, бюджетное финансирование спорта, по количеству людей, которые проживают в области. Ну, взять, допустим, Днепропетровскую область. 4 миллиона проживают, и, конечно, там больше финансирования. Там больше возможностей, там больше раз, различных предприятий. Государственной формы собственности и частной, которая поддерживает спорт. У нас в Николаеве не так много предприятий, которые поддерживают спорт. Это первое. Но и по бюджетному финансированию у нас как бы в 4 раза меньше бюджетного финансирования. Но если взять по количеству чемпионов мира, Европы, чемпионов и призеров и, и, и Олимпийских игр, то мы э, фактически первые в Украине. А финансирование практически нулевое. Вот, вот, собственно говоря, я даже не знаю, чем это, вернее, я знаю, чем это объяснить. Это неравнодушием людей, раз, а желанием наших девушек и юношей, и ветеранов в том числе, показать, ну, желание быть первыми, наверное, да? Ну, а в принципе, не знаю. В принципе, наша Николаевская область по количеству олимпийских медалей среди второй группы областей вообще на первом месте, ну, да? Это Трой, все тройки, А, а если говорить вообще по Украине, то входит в топ-тройку, наверное, да. областей, которые получают олимпийские медали на летних Олимпийских играх. А если говорить о, ветеран... о... Ну, ветеранском спорте, это вообще достаточно много. А если говорить о паралимпийском и дефолимпийском, то, наверное, на, на одном из да, первых мы мест уже два года подряд область выигрывали по медалям, пловцами. В принципі, від спорту плавання це один одні з мітала мідалі йомки, як і греблі. Тому здесь, звісно, очі надати розвивати від спорту. Як бачите, друзі, наші герої налаштовані на плідну багаторічну працю щодо розвитку спорту в нашому регіоні. І дай Боже їм добрих помічників і соратників в цій благородній справі. Щодень завтрашній нам готує, почуємо зараз. Я, Ані Тарашевська, прощаюсь з вами. На все добре. 18 березня Конона. В цей день особливу увагу приділяють будь-якій тварині. Адже Конон вважається покровителем тварин. 22 березня 40 мучеників Севастійських. Якщо в цей день тепло, То стільки днів утримається гоже днина. а якщо холодно, бути ще сорока морозом.